Белый букет высшая пульсация философии и поэзии. Пульс философии существа, то есть то, что есть по Хайдегару. И определение бытия как присутствие. Пульс поэзии принцип хокку, блуждающий острова смыслов, перетекающих во множество пластов времени и состояний. Это объединение срастания логики и интуиции. Белый букет это символ нынешней цивилизации во время ее перехода в иную парадигму. Белый букет – символ киберсети. Белый букет – это символ духовности и вневременной ценности. Символ гармонии, сосредоточенной ясности гуманизма и свободы духа. Это символ радости и покоя, символ мира, символ великой украинской идеи. Браво! Отже, з вами подкаст Несвідоме мистецтво і з нами сьогодні чудовий, довгоочікуваний гість, дуже дорогий шановний Олександр Михайлович Дубовик, наш художник, один з найвізначніших українських художників, авангардистів, мислитель, творець власної е символічної системи, легенда України. Дякую, що завітали до нас, Олександра Михайлович. Я рада вас бачити. А, чим ви живете зараз? Чи живете ви війною, чи творчістю? Я спасаюсь. Uh -huh. Спасаюсь творчеством. Потому что время остановилось. Хотим мы этого или нет, но оно остановилось. Это все процессы, все, что происходило, все культурные события, они уходят на задний план. У нас сейчас основное такое желание и потребность. Это просто выжить. В вот, этом, вот, в кошмарном... Я иначе не могу сказать, как это состояние. Дело в том, что когда происходила первая беседа, это мы только предполагали, что будет, как будет. Это было из области представлений, из области так, догадок. И вот все это, все это вдруг обрушилось на нас. Подлинная война, это страшная война. Мы этого не ожидали. Мы не ожидали такой агрессии, мы не ожидали такого зверства, мы не ожидали вот такое совершенное пренебрежение всеми правами, всеми правилами, всеми гуманными какими-то связями, отношениями, и все это мгновенно рухнуло. И мы увидели мир совсем другим. Вот уже не такой, как, как бы... И теперь, и теперь рассматривать его и оценивать мы можем уже другими, другими категориями. С другой точки зрения, мы теперь видим мир совсем другим. Это кардинальная перемена. Так вот, за, за, это, за этот период мы повзрослели. Мы стали старше, мы стали мудрее, я полагаю. Я считаю, что этот опыт это драгоценный опыт, страшный опыт но драгоценный. Мы поняли, что мы должны надеяться только на себя, на свой разум, на свои способности, вот на, на наш подвиг и на нашу силу. Вот, и поэтому мы сейчас смотрим на прошлое, вот эти, этих несколько лет, вот как какая-то вот такая ретроспекция всех событий созревания. Mm -hmm. И вот мы, наконец, пришли пониманием, что Украина – это субъект. Мы понимаем, что мы живем в мире, где мы что-то значим. Это не что-то, а весь мир смотрит на нас. Вот. И это, это новое уже для нас представление и наше, ну, как, как мы себя ощущаем в этом мире. Mm -hmm. А мы себя ощущаем пока еще, мы, мы чувствуем неловкость. Мы чувствуем, что мы зависим. Мы чувствуем, ну, вы понимаете, когда мы живем, живем в квантовом мире, в котором предвидеть что-то невозможно. И, поэтому, и мы по-прежнему мыслим теми же категориями, которые были раньше. Мы планируем, мы думаем, мы представляем, что вот после этого наступит это. Ничего так не происходит. Это, это фатум. Это мир, где может произойти все что угодно. Это хаос. И в этом хаосе мы должны найти вот какую-то свою единственную какую-то вот такую тропиночку в таком глухом лесу, которая бы не обманула нас, и мы пришли к своему дому. Вот. И я надеюсь, и я думаю, все-таки это созревание, оно прошло недаром для нас. Это был колоссальный опыт. Я вижу, как, ну, как идут обсуждение, скажем, в радио, вот. как постепенно гаснут эмоции, вот те, какие-то безответственные всякие вещи. Мы начинаем понимать, что каждое слово что-то весит, что это важно. Вот. И, и, те, и те события, которые обрушиваются на нас, сейчас они обрушиваются, это, это события квантового мира, которые предвидеть невозможно. Вот такие, вот такие просто, это, это в целом, вот, сказано, как ощущение, вот как, ну, как гражданина, как человека этой страны. Вот это ощущение тревоги постоянной. И хочется, на ну, какой-то стабильности. Хочется, чтобы наконец-то мы могли вздохнуть. А что, касается, что касается творчества, то mm -hmm. это для меня спасение. Я э, на протяжении всего этого времени я работаю, я рисую. Я пишу. А чи змінилася як митця, який дуже глибоко відчуває дійсність? У вас це ваша символічна мова у зв'язку з повномасштабним вторгненням? Чи якісь нові знаки з'явилися, образи? Ви знаєте, я художник, я живу в своєму світі. Що там не відбувалося, це, це все-таки це як фон. И кардинально что-то, ну, в моем представлении о мире не очень меняется. Я смотрю немножко дальше, немножко, ну, пространство иначе я воспринимаю, и я смотрю не секундное то, что происходит. Но ну, это очень важно, конечно. Вот для меня, как для художника, важно, если сказать громко, это в космическом плане увидеть мир. То есть, то есть увидеть какие-то закономерности, которые ну, постоянные, mm -hmm. которые, которые остаются и остаются, остаются со мной. Эти чувства, эти, эти идеи, они, они просто развиваются. Вот и вот так. Так что в смысле творчества каких-то перемен не произошло. Конечно, то, что я делаю, оно более агрессивно. и вы знаете, ну, поразительно, но это уже связано уже и с возрастом. Вот. Я чувствую себя в большую свободу. Uh -huh. я, я делаю абсолютно делаю то, что я хочу. Это, это счастливое состояние. Это состояние, когда вот я стою перед холстом и, и рука движется сама. Вот. Я позволяю ей. Перевігатися там, що то test... неповторимо. Ну, ви завжди ратували за внутрішню свободу миття. І як, no, от no. як вам вдається і зберігати на тлі uh, тотального руйнування, катастрофи і так далі. Що вас наснажує, дає сили для цього от, інтелектуального uh, no, подвигу, будемо казати? Ну, дело в тому, що я завжди восприймав чоловічеською життя як. трагическую. Я всегда понимал, что человек тут существует ну, в каких-то рамках, которые он не может преодолеть. Mm -hmm. Это состояние где-то внутренней тревоги. Это без этого творчества не может быть. Вот и поэтому это остается со мной всегда. И и это спокойствие какое-то олимпийское, оно не придет ко мне никогда. Дело, дело в том, что сейчас, сейчас это трудно перемещаться, трудно делать выставки. Ну, как, как это можно было свободно куда-то поехать, где-то за рубеж, теперь все это все невозможно. Но тем не менее... То что, то, что во мне выкристаллизовалось за это время, вот оно созрело. Вот я ощущаю себя полностью свободным и раскованным. Видите, может быть, вот такой внешний толчок, внешний удар, удар очень сильный, вся эта война, этот страх, этот ужас, это постоянное ожидание чего-то, оно где-то подталкивает к драматизму. К большему травматизму. Я делаю рисунки, я делаю... Те, те, те работы, которые я делаю живописные, они, они такие очень агрессивные. В плане формы чем в плане колеру? Mm? Больше как форма я как колер? Больше агрессия в чем Агрессия и в форме, в свободе. Свобода – это агрессия. Mm? Такое парадоксальное, Такая то вещь. Вот когда, когда можно себе позволить и, и высказываться, и, и что-то делать, это свобода. Но свобода – это риск. Вот, и поэтому, поэтому это, это всегда какой-то очень такой допинг сильный. – Да. Мені цікаво, ваше мистецтво пройшло через різні епохи нашої країни, з радянської потім незалежності, зараз війни. Як воно змінювалося? Я зрозуміла, що напрямок був бік більшої свободи. Так? Ну, просто для мене дивовижно, Я читала, що у вас батько був знайомий з Олександром Довженком. Я знаходжуся ну, в одному рукостисканні від Олександра Довженка. Ви людина-легенда, людина епоха. Так? Тяглість вашої творчості через всі періоди нашої, е, нашого життя е, Української держави, як змінювалася ваша творчість? Ви знаєте, я немножко часом і з віком, я і своє прошло сприйнімаю іначе. Mm -hmm. Я вас те, що я раніше не зрозумів. скажем, идея. Вот. Я даже не знаю, как подступиться к этой теме. Дело в том, что я обрел дыхание вот этой новой идеи, идеи, идеи так называемого белого букета. Это, это, это универсальная вещь. Это, это объединение философии, психологии, это науки. Это совершенно это идея, которую выбирает в себя множество множество нитей, которые переплетаются в это. И вот, когда я смотрю на, на, прошлое, я вижу, что с самого начала, где-то 60-х годов, когда я делал свои, писал и делал работы, так называемый полимпсест, это уже была квантовая идея. То есть идея многозначности и неопределенности. Это была идея, когда в одном, как в картине, как в, в единой какой-то такой какой форме все это сливалось одновременно и разум, и интуиция, и то, что, и все, все мои представления, и все, все события, которые, которые происходили в моей жизни. Вот они в этих помещались в этих четырех пространствах, которые которые изначально. Я не понимал, что это это уже было другое искусство. Это искусство было было квантовой эпохи. И вот этот постепенно выращивался вот этот цветок это, это, этого букета. Это отсюда отсюда это было первые ростки. Я понял, что все взаимосвязано что одновременно мы видим и слышим и ощущаем и вспоминаем и, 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 и думаем о чем-то, о будущем. И все это, все это выражается только в одном моменте, вот это творение. Вот. И вот именно эта идея меня вдохновила и, и, и дальше двигаться в этом направлении. Вот. И я написал, два года назад я написал манифест манифест сингулярности, белый букет. Вот это, это прошло немножко, я бы сказал, но я не ожидал, конечно, что это будет какое-то потрясение, потому что это, это еще не пришло ко времени. Вы знаете, мы еще не осмыслили, что такое квантовая идея. Мы этого еще не понимаем. Мы не живем, мы живем в этом мире, где может произойти все что угодно, но мы, мы этого не ощущаем. Ну, я бы сказала, что уже трохи відчули. Да, да, немножко. Нет, вообще как, как изменилось, самое главное. Самое главное, как изменилось и почему, в какую сторону, наше вообще представление, не мои там, а вообще парадигма uh -huh. человеческая. Вот когда Анстронг в свое время, где-то в 70-х годах, увидел Землю с Луны, то это и сделал свою знаменитую фотографию, там восход, восход земли. Тогда еще никто не понял, что произошел в Мы увидели себя извне. Mm -hmm. То есть до этого мы жили, мы жили там и будет яблони цвести, и, и все какие-то планы, там захваты всех планет, и там все, все такие какие-то невероятно неосуществимые вещи. И вдруг мы поняли, что мы живем на крошечной земле, на маленькой. Это как слезинка Бога. Это совершенно, это удивительное явление вообще во вселенной. И, и что мы на этой планете, мы отвечаем за все. То есть переменился взгляд из из внутреннего наружу, а наружу внутрь, внутрь. Мы стали от себя ощущать как частью частью вселенной. Я свободный человек всегда был свободен, не преклонялся ни перед какими авторитетами, не верил ни в какие истины, не верил ни одному философу. И для меня эта философия, она является является как бы как бы полем для размышлений, но не убеждением. И вот это, это такая свобода внутренняя раскрепощенность. Она давала мне силу и возможность делать и писать так, как я хочу. Uh -huh. А это идеальное состояние для художника. Вот вы спросили о том, как, как поменялось. Uh -huh. У меня там... Как раз, так вот, она поменялась в том направлении, что она стала более, более, более осмысленной и более свободной. Это парадоксально. Вот. И с одной стороны... Я как художник, я, я не должен быть философом. Вот я, я должен быть свободным, от каких бы то ни было влияний, от каких бы то систем. Но, но как, как, как художник я должен организовать собственный мир. И вот я его организовал. Этот букет это был рубеж. Это совершенно это иной взгляд на мир. Это другие представления. Это совершенно, это ожидание, не ожидание какого-то чуда, а, а просто предчувствие, предчувствие страха, предчувствие каких-то потрясений. Это совершенно драматическое восприятие. Вот. Я написал, написал этот манифест. Я считаю, что это, это замечательная вещь. Знаєте, епоха паніфестів, закончилась где-то в 20-х годах. От і ніхто не що це може бути, Якщо б ви зараз писали картину про війну, яка триває, якою б вона була? Про що це була б картина? Танець фантомов. Это сміття. это неуверенность в себе это драматизм событий, которые происходят. Это незнание будущего. В чём великая украинская идея? Вот что символізує букет як у якості великої української ідеї. В в тому, что... <клухи> що <клухи> воля і судьби і воля історії. Мы оказались там, где, где мы не подполагали оказаться. Uh -huh. Мы оказались в центре событий. И все, что сейчас происходит в мире, оно происходит в вот связи с Украиной. Хотели бы мы это, или, этого или нет. Все, все, все события, все, все, все политические перепития, это, это, все, все это результат вот этих событий, которые происходят в Украине. Потом Украина... Я считаю, я считаю, это Украина, это своего рода Палестина современности. Палестина не в смысле где где, где она находится, а это это за Палестина духа. Это то, что рождается сейчас. Украина она, она расположена на пересечении всех и путей. Это мой путь с востока на запад, с севера на юг. Это центр Вселенной. Это центр мира. Я не боюсь это сказать. Это страна, которая обладает прекрасным климатом, прекрасной землей и великолепными возможностями. И только от нас зависит, чтобы создать здесь идеальное государство. Очень вам благодарна Александр Михайлович. Дякую нашим глядачам. Сбираемся в букеты. А, и будьмо счастливыми. До новых встреч.